Всем привет, меня зовут Вика, и я рада видеть вас на своем канале. Сейчас мы собираемся с Максимом ехать в Алтайку. У нас там есть с ним некоторые дела. Это будет с ним для долгое время наша первая поездка вдвоем. А ты чё кричишь, сына? Молодого человека положили в кровать. Вот. Мы одеваемся и едем, берем вас с собой. Вон там спит наша кошка. Так, ну все, я готова. Максим Алексеевич тоже готов. Сюда, скажи всем привет! Вытащи руку изо рта. Я надеюсь, конечно, что он сейчас в дороге будет спать. Я доеду спокойно, потому что буду я за рулем. Поехали с нами. Ну все, мы с Максимом уже в машине. Он пристегнут, счастлив, доволен. На переднем сиденье, как большой, поедет. Подушку мы выключили. Все как надо. Все, пожелайте нам удачи. Ну все, мы приехали. Только наш сыночек спит, а нет, вот проснулся. Если сейчас окончательно проснется, то уже пойдем. Если нет, то подождем, пока он проснется, потом только пойдем. Сейчас уже как бы все зависит от сына, зависимо от него. Ну так сладко спит, булочку наша сладкая. Вот я приехала на место, сижу и думаю, куда же мне идти? Точнее, через какой вход? Вон там проход есть, там, где машина стоит. Либо вон там, непонятно где. Но тогда мне нужно идти по дороге с ребенком на руках через эти машины. А вот где я припарковалась, про этого прохода нет. Ой, ладно, будем что-нибудь думать. Пока наше солнце спит, у меня есть время подумать. Всем привет! Снимаю уже на следующий день. Вчера я так расстроилась в Востоке. Вышла от судебных приставов, так вопрос мой так и не решился. Более подробно расскажу чуть позже, когда придем домой. Сейчас мы с этим карапузом, у которого открылось ушко, идем в больницу. Что-то мне не нравится, что у него нос заложен и кашляет он немного. Мы с мужем-то заболели, но мы как бы себя-то знаем, как лечить. А вот как его как бы еще нет. Как бы есть какие-то подозрения, что нужно просто как бы носик промывать и увлажнителем воздуха пользоваться чаще, чтобы дома было хорошо. Но я решила перестраховаться и сходить в больницу. Позвонила им, сказали, приходите, если можете, так у нас температуры нет. Вот, мы решили, собрались и идем теперь. Ой, что-то я запыхалась уже, хотя вот вышли только. Выйдем от врача, расскажу, что да как. Ну все, мы с моим котиком сходили в больницу. Сейчас уже идем домой. Здесь детский садик у нас. Вон улицы чистят. Заяц мой возмущается чего-то. Ему не нравится. Повезло нам, мы быстро прошли, потому что я звонила, медсестра с регистратуры зашла к доктору, нас сразу же приняли. Ну, я зря переживала, конечно. Сказали, состояние удовлетворительное, все нормально. Просто дома увлажнять. В принципе, как я и думала. Нос промывать, но еще она прописала глиферон. Капли ему капать 5 раз в день. Поэтому сейчас зайдем в аптеку. Спрошу, может нам оплатить по QR-коду, потому что я что-то из дома вышла без карточки. Надеюсь, что можно. Вот. И все, так в нем хорошо все. Еще хорошие новости. Ну, надеюсь, что это хорошие, конечно. У нас сейчас поменялся педиатр. До этого у нас был один доктор. Про нее отзывы были не очень. Ну, и как бы мы тоже столкнулись с не очень хорошей ситуацией. Потому что, когда нам был месяц, у нас была желтушка. Ездили, сдавали кровь в государственной поликлинике. И нам пришли показатели, превышающие норму. Нам сказали, берите лампу и светите. Но как бы светить дома лампы, но я подумала, что очень сложно. Немножко прервалась. Мое солнце уже хочет спать, и поэтому немного капризничаем. Сейчас соску возьмем и будем засыпать. Наверное, сейчас на улице поспит, чтобы его не тревожить уже. Вот. Когда нам был месяц, мы сдали анализ. Она сказала, что вот желтушка. Берите лампу. Но я подумала, что лампу брать, ну это вообще как бы не очень-то как бы удобно с ребенком. Мы в больнице с этой лампой намучились. Я спросила, ну давайте, может быть, есть какие-то лекарства. Она нам дала лекарство. Она прочитала про это лекарство. После того, конечно, как мы его купили. И там написано куча всяких противопоказаний и побочек.
Мы с мужем решили ему не давать его. Поехали в другую больницу, показали анализы с другой больницы другому доктору. Нам сказали, что показатели у вас почти в норме. Просто держите ребенка больше на солнышке. И буквально через неделю у нас с ребенком стало все хорошо. А этот доктор вот заставлял нас лампой лечиться. И мы потом еще сходили, как сказать, на УЗИ с малышом. И даже УЗИ спросила, была ли у нас желтушка. Хотя это прошло, наверное, дня 2-3 после того, как мы сдали анализ в платной клинике. Я сказала, да, была. Я говорю, врач сейчас говорит, что она у нас есть. Она говорит, ничего у вас нет, не слушайте ее. Просто УЗИ в этой же поликлинике. Поэтому в следующую среду мы пойдем уже к другому доктору. По отзывам в интернете у него хорошие отзывы. Поэтому надеюсь, что у нас уже все будет хорошо. Но у нас уже травку косят, детская площадка. Что-то малой мой спать не хочет. Ладно, буду его укатывать. Вот мы дома. Наше чудо поспало всего 20 минут на улице. И мы пришли домой. Куда ты так говоришь, да? Рассказывай еще. Ну, рассказывай. Ой, вот так вот. Короче, поспал он хорошо. Пришли домой, зашли в аптеку, купили Гриферон. Сейчас будем раздеваться. И капать носик. А чё ты? Кто там? Кто такой красивый? Смотри. Это кто тут такой красивый? Максимка? Будь здоров. Чё ты капризничаешь? Расти большой. Мы с Максимом собираемся шить ему шапку. Вон. Мой помощник уже готов. Теперь осталось мне быть готовой. Сына, ну что ты кричишь? Никто не слышит. Скажи, я не кричу, я просто здороваюсь со всеми. Ну, разговорчивый наш. Шьем в таких вот условиях спартанских, как говорится. Как там правильно, ну, не важно. С моим помощником. Вот голова торчит. Играет в игрушки. У меня есть вот такой кусочек ткани. Это называется рибана, получается. Или, да, рибана. Вот, мягенькая такая, прям очень сильно тянется хорошо. И он будет замечательно. Получается, для этого нам нужен прямоугольник размером 40 на 44. Кроем прямоугольник. У меня ткани длины не хватает, поэтому я сделаю еще одну вырезку. Потом сошью, это все равно будет внутри, ничего видно не будет. Зато у Максима будет хорошая шапка. Сына, ку-ку, скажи всем привет. Добрался до моих приспособлений, там все закрыто, там просто коробка. Так что шьем. предоставить два исполнительных документа. Но, к сожалению, пристав предоставляет только один, и второй они мне отказываются предоставлять. Там есть судебный пристав, который нами занимается,
Она то на больничном, то в отпуске, нас каждый раз все отфутболивают. Запишитесь потом, мы сейчас вам можем только одно дать, второе, третье, десятое. Вчера вроде как сказали, что он должна была быть. Я с Максимом поехала, так как Лёша был на работе, его уже как бы в принципе не отпускают. Мы поехали-то 5-й раз. Этого судебного пристава до сих пор на работе нет. Ее замещающая мне выдала опять один исполнительный лист. Я говорю, а где второй? Она говорит, все, что есть, я вам дала. Я говорю, а когда будет остальное? Я не знаю. Я говорю, а кто знает? Я ее замещаю, я говорю, когда она выйдет? Она говорит, она на больничном, я не знаю. Я говорю, как записаться к начальнику? Я говорю, запишите меня, точнее, к начальнику. Она мне такая говорит, типа, мы к начальнику не записываем. Я говорю, а как записаться? Так же, как к нам записались. На минуточку, как бы к ним записаться не так уж просто. Там заходишь на сайт судебных приставов, и запись только на следующую неделю. То есть, как бы вчера был вторник, я могу записаться только на следующий вторник, и то не факт. Я такая, хорошо, развернулась и шла. Она мне говорит, распишитесь там в каком-то риске. Я говорю, вы мой вопрос не решили, расписываться нигде не буду. Собралась и уехала оттуда. Мы были в отпуске, когда был суд, и, естественно, решение суда мы на руки не получили. Секретарь судьи его отправил автоматически сразу приставом. Я поехала в суд. Хорошо, там попались хорошие женщины, они мне выдали это решение суда. Я приехала домой. Конечно, погода вчера была ужасная, был дождь, мы даже с Максимом под дождь попали. Я была очень злая и больше даже расстроена из-за всей этой ситуации. Попыталась дома записаться уже к начальнику судебных приставов, но, к сожалению, через их сайт это сделать вообще невозможно. Там записи нет, к заместителю тоже записаться невозможно. Есть горячий номер горячей линии, я к ним пыталась дозвониться. Дозвонилась, наверное, спустя минут 30. Мне сказали, мы даем только справочную информацию, дальше ничего сделать не можем. Дали номер местных судебных приставов, им я дозвонилась спустя 2 часа. В итоге девушка сказала, что у нас такой же сайт для записи, как у вас. Поставила меня на держание и скинула. Потом я пыталась еще минут 30 наверное, до них дозвониться, а ответа так и не получила. Удалось записаться к какому-то там ведущему судебному приставу только на следующий вторник. И получается, в следующий вторник мне опять придется с ребенком на руках ехать к этим приставам. Я была такая злая, что написала жалобу где только можно. Я подала жалобу в прокуратуру и в этом через госуслуги также на судебных приставов. Жалобы, конечно, эти будут рассматриваться 30 дней. У них срок, а если вопрос сложнее, то до 2 месяцев. Будем ждать, будем пытаться решить этот вопрос. Я надеюсь, что до конца сентября мы... С того момента, пока я записывала это видео, прошло, наверное, уже недели 2. У меня, к сожалению, не было, наверное, желания взять камеру в руки и поснимать что-нибудь для вас. Но сегодня я решила все-таки взять камеру в руки и запустить для себя такой маленький челлендж «Неделя влогов». Поэтому сегодня уже снимаю новое видео, но прежде чем выпустить новое видео, нужно опубликовать старое. Поэтому хочу сейчас рассказать, чем все-таки закончились наши поездки. Все-таки мы выяснили, что нам нужно подавать еще одно заявление в суд. Мы это благополучно сделали. Сейчас ждем результата этого судебного заседания, когда же оно у нас будет назначено и когда его вынесут. Поэтому все не зря. Жалобы мои, конечно, в работе. Ну, посмотрим, что мне ответит прокуратура. Может быть, конечно, кто-то все-таки был неправ. Но пока, короче, где-то так движемся. А сейчас мы с Максимом просто гуляем. Он спит. И у меня есть время как бы закончить это видео, смонтировать. Спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на наш канал. И оставайтесь всегда с нами. Приятного просмотра следующих видео. Еще раз повторю, что вот с завтрашнего дня у нас будет неделя влогов. И каждый день будет выходить видео. Надеюсь, что вам понравится. Спасибо за просмотр и всем пока-пока.